Опять же, когда имеется заболевание легких, мы часто начинаем прибегать к сиропам. Это правильно, но сиропы бывают разные. При сухом кашле, при влажном кашле. Что такое влажный кашель? Когда идет активное выделение мокроты. И в этот момент, конечно, отхаркивающие средства лучше не принимать, потому что они могут усилить секрет. Где больше секрета, там может быть и нагноение процесса вплоть до пневмонии. Конечно, вы можете так усугубить свое здоровье. Лучше такие сиропы принимать, когда острый период миновал, другие лекарственные средства сделали свое дело, и чтобы остатки секрета выводить, да, нужно принимать. Просто сиропы бывают тоже разные, на химических основах и на травяных основах. Желательно начинать на травяных основах сиропах. Иногда, может быть, кадеин содержащие сиропы. Частое употребление может приводить даже отравлению, сначала опьянению, эйфории.